Достаточно свежий Infiniti к нам заехал на обработку. Здесь мы видим, что уже есть сквозная коррозия. Неизвестно еще, что под порогами. Все это надо зачищать, где-то подваривать. Также здесь мы видим, все достаточно печальненько. Подрамник тоже надо скидывать. Тут все абсолютно то же самое. Все прогнило. Все это печально и станет, походу, надолго. Что под порогами, там еще на самом деле непонятно.